Это эфир телерадиокомпании "Март". Продолжает программа диалог. Сегодня у нас в гостях токарь Александр Миколаєвич, глава спилки воинов интернационалистов, там депутат Миколаївської областного рады. Здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте, дорогие товарищи. А мы с вами встречаемся накануне такого памятного дня, 15 февраля, очень значимая для вас дата, для ваших коллег, и друзей. Но для начала, может быть, обрисуйте ситуацию в целом по городу, по области, сколько сейчас у нас воинов-интернационалистов. Как сейчас обстоит ситуация с этим вопросом? В области на текущий момент проживает около 4200 воинов-интернационалистов, из них около 3600 это воины афганцы. Цифра нестабильна, потому что наши друзья уходят, как это не печально и существует такое понятие, как миграция населения. В последней книге «Великая миссия» установлены имена всех, кто участвовал в боевых действиях, но нету тех, кто нынче проходит службу в украинской армии, в службе безопасности Украины и в МВД, потому что о них сведения закрыты. По учету нашей книги, 3800 человек – это воины-интернационалисты. Цифры разнятся у всех разные позиции, потому что есть еще цифра о военных интернационалистах, состоящих на учете а в управлении труда и социальной защиты. Но там только те, кто захотел стать на учет. Поэтому их 2800 с небольшим. Вот такое количество людей, прошедших через горнила войны, через разных войн локальных, живет в Николаевской области. Это гордость нашей области. Люди, которые познали войну во всех ее аспектах. Я знаю, что есть организации, которые сплачивают таких людей, что вы ведете достаточно активную работу. Что это за организация? Где наиболее сильные у нас по области? В Украине создан в 90-е годы, в 90-м году Украинский союз ветеранов Афганистана. Это организация, которая сплотила ряды тысячи, 660 тысяч воинов-интернационалистов, которые выполняли приказ Родины вдали от Родины. И она имеет строгую вертикаль. Территориальные организации, в которые являются областные центры и киевская организация, и местные организации, которые определяют местные, городские советы воинов-интернационалистов. В этих у нас порядка 728 местных организаций в Украине, вот 27 территориальных организаций и Украинский союз ветеранов Афганистана в Киеве. Туда входит порядка 135 тысяч воинов-интернационалистов. Такова у нас структура нашей организации. По нашим организациям я могу сказать, что организации работают все достаточно хорошо. В каждом районе есть организация, в каждом городе есть организация. На территории города Николаева действует Заводская, Ленинская, Корабельная, Центральная районная организация воинов-интернационалистов. Там прекрасные руководители. Из районных организаций хочется отметить работу Первомайской организации, хочется отметить работу Новодесской организации, Снегиревской, Казанковской организации. Да практически во всех организациях сейчас прекрасные руководители, боевые коллективы, которые выполняют свои задачи и служат народу Украины, уже закончив, выполнив свой боевой долг. Но ну, для большинства, наверное, людей кажется не очень понятным, чем занимаются вот эти люди. На самом деле работы много, но вот немножечко расскажите о том, что вы делаете, какие результаты. Дело в том, что первый советский солдат и советский офицер, советский прапорщик вышел из Афганистана в 80-м году. Это 32 года назад. Эти люди уже приближаются к 60 -ти. матери погибших возраст от 80 до 60 лет. Этим людям надо помогать. У нас есть инвалиды, которым тоже надо помогать. Это наши внутренние вопросы, очерченные уставом, которые мы выполняем. Кроме того, мы взяли на себя время военно-патриотического воспитания молодежи. Это задача не из легких, но очень почетная. И мы благодарны губернатору за то, что он нам поручил этот участок работы. Вот. Это тоже большой участок. Это спортивные мероприятия, спортивные мемориалы, посвященные нашим погибшим товарищам. Это и зерница, которую второй год благодаря твердости волевому решению Николая Петровича Круглова появилась в нашей области, которая проводится во всех районах, в области, в городах, которая зацепила сердца молодежи, сердца детей, и они охотно занимаются этим вопросом. Это тоже нелегкая, но достаточно интересная для нас и почетная вот задача. Потому что в, в этих условиях мы можем передать свой опыт, свои знания растущему поколению. Воспитать в них патриотов, людей, которые любят отчизну. Вот это вот из того, что мы проводим. С а современной молодежью вот это воспитание тяжело идет? Вы знаете, если заниматься молодежью, то тяжело только в начале. Если не заниматься, то тяжело будет все время. Вот. Музей вот открылся один у нас, прекрасный музей. Благодаря заботе администрации в Старофлотских казармах нам отвели помещение для нашего музея. Сегодня в великолепных условиях, при поддержке всей районной администрации, районного совета, городского совета города Новая Одесса, был открыт великолепный музей боевой славы. Новодесской районной организации Украинского союза ветеранов Афганистана. Прекрасный музей, мы должны показывать людям, кем мы были, какие мы были и что нужно делать для того, чтобы война не стала нашей реальностью. Может быть, тогда поговорим немножечко об этой игре, Зорница? Вот она начинает возрождаться, идет на ура и среди школьников, и среди журналистов. Насколько я знаю, они очень впечатлены вот этим действом. Вы имеете непосредственное отношение к организации этой игры, ну и еще немножечко определенным образом к истокам у нас в Украине этой игры. Ну, в 2011 году Николай Петрович назначил меня заместителем руководителя игры. Я поскольку я председатель Союза, вовлек в нее весь Союз практически, всех воинов-интернационалистов. Наши афганцы работали в школах, работали на районных соревнованиях Зорницы, на финалах на районных финалах, на городских финалах, помогали в организации, помогали в проведении, передавали знания и опыт. И на, областных, на областном финале нашей Зорницы, там где победила прекрасная команда Степового, из Николаевского района, благодаря помощи Димы Штапенко, руководителя Николаевского районной организации УСВА. Вот. Мы делаем все что чему нас учили на войне ну, наверное следует для некоторых телезрителей отметить что это а, не просто игра, это условия, приближенные к настоящему да, То есть, это... школьники берут в руки настоящее оружие по-настоящему бегают по-настоящему стреляют по, да, преодолевают да. настоящие абсолютно препятствия единственное там что колючую проволоку мы заменяем шпагатом ну в силу того что они дети а так грохот дым огонь все настоящее психологическое давление настоящее, все в соответствии с полным с указом президента 948, с постановой Кабмина, с совместным приказом Минобразования и Минобороны, все делается точка в точку, как там написано. Поэтому детям очень интересно, нам приятно посмотреть на детей, как они действуют, нам приятно посмотреть, как они в этих условиях принимают правильные, обоснованные решения, как они стремятся к победе, как они побеждают. Они очень довольны тем, что им дали возможность преодолевать самостоятельно трудности. Мы видим работу военруков школ, а за, спо, преподавателей физкультуры школ, видим, как эти люди тоже увлечены этим делом. Людях поднимается любовь к своей профессии, стремление показать, дать, сделать больше, выйти за рамки программы и открыть свою душу, издеть ее душу, передать знания детям. Это объединяющая игра, а не только наша она всех. Великолепная команда вот была у нас э, комитета Зорницы, штаб партии регионов работал, работала управление по труду, по делам семьи, молодежи, управление спорта, даже администрации, управление образования работали. Это совместный коллективный труд, который дал результат очень положительный. вот интересно, насколько адекватно смогут дети реагировать в таких вот ну, сложных условиях, с учетом того, что они сейчас в основном все в виртуальном мире вот, подобные действия видят? Каждый год на областную только, только на областной финал привлекается 270 детей. И те, кто из них действует неадекватно ситуации, мы пока еще не видели. Они прекрасно работают в этом мире, они видят его, видят, что будет трудно и ориентируются очень хорошо. Понятно, что в условиях, когда идет речь о том, что армия будет контрактная, это вроде как не всем понятно, зачем это. Но тем не менее в истории нашей страны есть и мальчишки мальчиш, есть и мальчиш плохиш. Вот. Это то, о чем мы говорим. Когда в сердце человека зажжен патриотизм, горит любовь к родине, он всегда за нее вступится. А если этого нет, то ждать от него положительных решений не стоит. Вернемся к 15 февраля. Что ожидается в городе, в области? Горожане могут, если захотят, что посетить, какие мероприятия вспомнить? 14 февраля в 12 часов в Свято-Никольском соборе состоится панихида памяти вождей и воинов в боях убиенных. Я приглашаю всех, кому дорога память погибших товарищей и умерших в мирное время, отстоять панихиду, помянуть их, служение проводится, как правило, в очень высоком уровне, поэтому недостатков там вряд ли будет. Будет просто приятно вспомнить имена товарищей и подумать о том, как они живут без нас, существуют без нас. Вот. И 15 февраля в 12 часов начало мемориального марша ветеранов от областного дворца культуры. Сбор начинается с 11 часов, поэтому я приглашаю всех воинов-интернационалистов, членов семей. Пятница, вроде как распоряжением губернатора есть о том, чтобы руководители предприятий отпустили в этот день ветеранов, членов их семей для участия в политическом мероприятии, которое утверждено указом президента в 2004 году. Поэтому это не просто прогулка, а серьезное политическое мероприятие патриотического характера. Вот, я приглашаю всех прийти к 12 часам начала движения. Наш замечательный Николаевский бронетанковый завод представляет нам свою боевую единицу, которой мы будем любоваться. Это проект последний, состоящий на вооружении современной украинской армии. Мы посмотрим, что делает завод. Нам будет приятно за этим БТРом пройти под знаменами, под которыми мы воевали, пройти колеи славы, провести митинг. Дальше нас ждет полевая кухня фронтовые 100 грамм, общение, радость общения. Вот такие мероприятия у нас завершают наш, наш праздник, день вывода советских войск из Афганистана и день чествования участников боевых действий на территории других государств. В ходе этого всего проводятся во всех районах области спортивные мероприятия. Поэтому жителей районов, жителей городов я приглашаю быть неравнодушным, посетить, посмотреть, как дети чтут память погибших афганцев. Вы, кроме всего, еще и депутат областного совета. Как ваши коллеги депутаты содействуют? Идут на какие-то уступки вот Не, для ну, интернационалистов? У... Какую-то помощь? Уступок нет. Наше наше дело, оно заметно, оно принято в обществе. Поэтому по нашей просьбе, а была выпущена, поддержана за счет бюджета книга «Великая миссия», тиражом в экземпляров, это достаточно большой тираж, очень красиво выпущенная книга. Во многих областях Украины нам, так сказать, по-доброму завидуют, что мы можем настолько серьезно выпустить такой серьезно разработанный глубокий документ о всех участниках боевых действий в Афганистане и других странах. Вот. Я думаю, что на ближайшей сессии депутаты поддержат меня. У нас грядет 25-летие вывода советских войск из Афганистана к этому дню нужно серьезно подготовиться. И наш боевой товарищ Сергей Башкиров подготовил альбом а, ⁇ Картины, рисунков ⁇ посвященных афганской теме. И как дополнение к книге ⁇ Великая миссия ⁇ этот альбом будет просто великолепен. Я думаю, что просьбу всех афганцев а, поддержать и выпустить этот альбом к концу этого года депутаты поддержат, потому что начинается год... А, к, казначейство еще не может профинансировать, мы физически не успеваем выпустить книгу к 15 -му. Поэтому я думаю, что в этом году она должна лечь в запасники и к 15 февраля 25-летию она должна увидеть свет альбом. Спасибо вам большое за эту беседу. Я желаю и вам, и нам мирного неба. Да, мирного неба Над всем. Спасибо за эту беседу. Нагадаю, что сегодня мы спілкувалися с Олександром Токаревым, главой спилки воинов-интернационалистов, там депутатом Глаевской областной рады. До встречи.